Чё-то я сегодня во сне лошадь видел. Врать ты будешь много сегодня. Вот возьму сегодня, не совру ни разу. Действительно, в последнее время что-то я все вру, глупо как-то по мелочам, это плохой признак. Наверное, я не свободен. Боюсь чего-то. Врут, когда боятся. У вас очень благородная профессия. Только я плохой учитель. Вы что, кокетничаете? Нет. Я сегодня говорю правду. Кому? Всем. О себе? Вот и кончился день. Я прожил его, как хотел. Никого не боялся. Говорил то, что думал. И другим, о себе. А что будет завтра? Ведь если я опять захочу жить, как вчера, у меня уже ничего не выйдет. Да я вообще-то и не хочу.